Машина марки Mercedes. Ну все, продукт снимай, номер. Все, сняла. Поехали. Продолжим. Замеряем компрессию. Ты можешь сама комментировать. Сейчас показываю. Вставили компрессометр. Замеряем компрессию С передачи. в первом цилиндре. Маслать. Хорош. 10, чуть-чуть, может, больше. Довольно-таки вяло поднялось, так скажем. Видно? Видно? Да, первый цилиндр показания такие. Я увеличила. Приблизила. 0. Второй цилиндр. Замеряем второй цилиндр. Ну ты его сейчас поставь сначала, я что? Сейчас, подожди, в Нолик какой увидела. стороне он Давай, Серега. грузится. Газ. Хорош. Что-то типа 9, что ли? Я так 8. понимаю. Сейчас скажу. 8. Если пополам 7,5 где-то, да? Нет, 9 получается. Ну, да. Вот смотри, от 5 до 10, серединка 7,5, Ага. и потом каждое деление получается еще Да, где-то 9. 8,5. 8,5 показания. В первом было 10. В первом было 10,5 даже. 10,5. Я сейчас покажу. 8,5. Ой, близко. Вот я, кстати, поверю в вашу ерунду. Вот, сейчас посмотришь. После 1000 километров. Да, да, когда будет ровно. Если будет везде десятка. В чем-то вся и суть. Вот. Вот тогда поверю. Товарищ оператор. Да. Перечапывайте. Подожди. Газ, Подожди, Сергей. Подожди. Где он? Что он не ловит? Нет. Сейчас, подожди. Все. Давай. Хорош. Брат, ну я тебя должен расстроить. Третий цилиндр показания. Совсем плохо. Видимо, вот отсюда масло бежит. Сколько? Ну там. Что-то 5. Ну, сейчас я назову. Сняла? Угу. 5. 5,5. 6. 6. Четвертый цилиндр. Замеряем компрессию. Это нормально. Все. Хорош. Показания. Сейчас назову. Выкручивай. Просто снимай, потом ответишь. Да, я снимаю все. Зафиксировали в четвертом цилиндре. Сейчас назову. 6,5, да, по-моему, Сергей? Нет. А, 8, ровно 8. 8. Все? 10,5, 9, Дорогой, ты видишь? 6,5. Это было. Комплект продукции на вид состоит из двух бутылочек, в каждой из которых емкостью 125 мл находится одна доза масляной суспензии смеси. Обработка происходит в два этапа. Первый этап. Двигатель должен быть теплый. Подожди, подожди. Одну минуту, ладно, я что-то погорите, подожди, еще пока не читаю. Сейчас я просто... Первую бутылку сильно потрясти, перевернув пробкой вниз.
открыть и влить содержимое в масляную заливную головку двигателя. Завести двигатель и дать поработать на холостом ходу 5-10 минут. Эксплуатировать автомобиль не менее 100 километров. Можете пока заснять километраж в машине какой. Да? Что дальше? Все. Ну все, В пробки подлезем же, подлезем. Все, ты достанешь на место. открываем масляную головку. Какую головку? Головку. Машина открываем. Че? Сестра. Ну потерпи чуть-чуть. Все сразу. Подожди, посадь немножко. Теплый же. Потрогай. Ну, может быть, он и подостыл, фиг его знает. Но можно минуты 3 потарахтеть. Нормально, сейчас все равно заливаться будет. Нет, это не мои слова. Он, Борис Антонович. Сейчас процесс идет. Открываем продукт. Уйди, грязнули, уйди, спрячься. Они позорят наш город. Вот это он ремонтировал, это лучше. Иди снимай сюда бутылочку. Толь, там же что-то помешать надо. Запакованная. Может, есть, скрываем содержимое. Сейчас разольешь содержимое, если Нет. будешь так наклонять. Надо чем-то срезать, я так не вскрою. Есть Ты ножик? А что это, железка что ли? вакуумная, видишь, какая упаковка. Ну да, что-то типа такого. Проткни, да и все. Обычно все сразу. Профессионал. Место товарищу. Так доказать опаски должен. Железяку отрезать. Что там дальше? Раскрыть? Раскрыли вот продукт. Ну, что-то перемешать теперь там надо. Да, закрываем. Теперь пальцы. Переворачиваем головкой вниз. Встряхиваем. По-моему, капает. Ничего тут не капает. Не крути. Колупач улыбается. Подмигивает. Вторую жизнь не ввалил. Не написано, сколько написано. Минуту. А больше? Ну там главное на дне, чтобы он был. Это самое. С этим китайским.
Ты что, я качал все равно в одном 8,5. Хорошо? Каналом. Уже минута прошла. Открываем. Что вы скажете, шеф? Открывать, так что открывать. Может, леечку надо, нет? Так попадет. Лучше леску закинуть. Открываем. Ниже чуть-чуть. Сейчас ветром будет. Да, оставь ее, пускай стекает. Ты закинь здесь. Воздух не сильно, видите? Постучать не любит. Сейчас за ним пролет. Закрываем машину. Заводим. И 10 минут он должен поработать на холостом ходу. Сегодня подожди. 5-10 минут. Сейчас, подожди, закрою. Давай. Если без 15, без 10 можно будет ехать. Без 8 можно будет выключить. Проще снималось. Заржавела. Это сюда куда-нибудь. Хочет. Где хочет. Надо это большими буквами, что сауна. Ходишь в нее сауна, кругом сауна написано, нигде бы они не написаны. Объявление тоже сауна. Секунду, сейчас подожди. Сейчас. Самое главное вот это, повешь правила пользования. Желательно в двух языках перевести. Не ошибешься. Раз на местное население речь пошла. Ну все, так же, брат. Газ, Понял. газу, Газ газу. полный, да? Первый цилиндр. Давайте с Богом. Толян, Давай. ты молился? Я что не молился? Самое главное, не грешил, все. Хорош! Сколько, Серега? Почти 10. А было? Десяткой была, по-моему. А какой опущенный был? Третий. Ну, Боря здесь? нет, только отдыхать. Вот вчера имел удовольствие херачить
хочется более. Да ты что? Давайте, Сергей, крутите. Хорош, брат. Больше. Сколько? Сняла? Как говори. Больше? Там больше 10, а был 8. Десять и 5, что ли? Ага, 11 почти. да. 10,5. С восьмерки. Там отделение. Второй. Первый так и остался, 10. Ну, получается, Ну вот да, первый. на десятку разделено, по одному. По 0,5, скорее всего. 15 на 10 разделено. По 0,5. Ну что, третий смотрим. Хотя бы восьмерку, чтобы он выиграл. Девятку. Он будет десятку. Подходить надо, сам не можешь подойти. Как дела? Спал, Ну, одно могу сказать, уже и бодрее поднимается даже. Ну, давайте, Сергей. Богом. Венчики, давай. Хорош! 10,5. С шестерки! 10,5. С шестерки! Я тебе покажу все. А его специально садили, чтобы он не видел. Первый, видишь, так и был. Первый Но так он- был, так и остался. Да. Ну. Ну, если с шестерки поднялся, то четвертый сомневаться не. Так это у тебя, наверное, компрессии нет. Машина-то нормальная. Как вечер дома говорит, сына, компрессии нет. Крути. У меня. Все, одинаковые, выровнялись везде. Ну, вроде как первый немножко меньше. А ну, давай перемерим первый. Давай еще раз попробуем. Первый Не, ну был первый больше был. всех. Он больше всех был, да. Ну, в первом было, короче, Ответьте мне, Серый, чего? 10,5. скажи сколько? 10,5? 10,5 был на первом. Ты, наверное, свой добавил? Смотри, он какой довольный стал. С 6 на десятку, с половиной поднялся. Выровнялось. Сегодня ты тогда поляну накрываешь. Вот это раздумал. А ну давай еще раз. А я тебе говорил, а ты не верил. Вот они немцы. Мне что, он не зря приснился? Что, просто так, что ли? Одинаково. Везде 10,5. Все, Сереж, хорош. А ну давай еще троечку раз. Везде 10,5. Я просто... В смысле, не веришь? Нет, верю. Я А было в третьем шестерка. Я говорю, спускал, наверное. Во втором был 8, в последнем был... А сейчас нормально, да? Да, сейчас везде выровнялся. ну вот третий еще раз. 10, 8, 6 и 8 был. Было. А сейчас везде 10,5. Давай твой третий, Ну давай любимый. еще раз. На самом что деле. Нет, так, кстати, насколько быстрее стал понимать, смотреть. Ну. Мне вот это больше нравится. Все, Все, Сереж, 11. одинаково. Ну везде одинаково. Есть. Пока нет, не будем опережать события, посмотрим, что у нас это. А сейчас уровень можно посмотреть, ты же помнишь, как это заливал? Вот нас покажет. Нормально? Нет, тогда это надо что-то делать. Сейчас он с ним договорятся, затянет, что Серый, я вот не вижу какой. Не, вот это, ну. Трещина, да? Шьет? Так, выкрутить. Подожди. Рассказывай. да. На вид это вот. Дело Доказывал, да? доказано на машине. Заливайте, не пожалеете. Ладно, хватит. Реклама. Вот человек.